Это поле питомника лесных пород Аткарского лесхоза, расположенного на территории Саратовской области. В нем ежегодно выращивается более 1 миллиона саженцев, из которых 80% составляет сосна обыкновенная, наилучшая депарирующая порода деревьев на территории России. Здесь осуществляется одна из попыток людей помочь планете, восстановить нарушенный климатический баланс, ослабить воздействие парниковых газов за счет разведения углерододепонирующих лесов. В 2008 году в Саратовской области было высажено около 1000 гектар углерододепонирующих лесов, а до 2012 года появится еще 3000 гектар в соответствии с русско-американской программой Русофор SAP, принятой в рамках реализации Киотского протокола. Основная задача данной программы – усилить депонирование парниковых газов из атмосферы и попытаться создать углеродный кредит за счет депонирования лесными системами высушенных на пустых территориях. Реализация этой программы осуществляется со стороны России в виде проекта по созданию углерододепонирующих лесов в малолесных районах Поволжья и Южного Урала. Первые посадки киотских лесов в Саратовской области появились еще в 1998 году в Лысогорском районе. В нашем Аткарском районе первые 113 гектаров лесов появились в 2008 году вблизи села Старая Ивановка. В 2009 году 155 гектар у села Марфино, а до 2012 года в районе планируется посадить 468 гектар лесов Киота. Для посадки таких лесов используются двухлетние саженцы. Приживаемость их составляет 3300 сосенок на гектар, а уже в 5-летнем возрасте 1 гектар леса будет усваивать 5,8 тонн парниковых газов в год. С возрастом депонирующая способность посадок растет. Подобный эксперимент проводился в США, и очень хотелось бы узнать о его результатах. По результатам эксперимента, проходившего у нас в области, можно с уверенностью сказать, углеродоемкие посадки в 5 районах Саратовской области уже состоялись и успешно поглощают парниковые газы, и прежде всего СО2 из атмосферы, тем самым смягчая негативные последствия парникового эффекта, как это было предусмотрено Киотским протоколом к рамочной конвенции ООН об изменении климата.